Итак, уже 8 часов вечера, мы можем начинать. Добрый вечер, я рад приветствовать всех вас здесь. Онлайн меня сегодня удивляет. Я рад приветствовать всех в этот прекрасный, а может быть и не очень, дождливый и холодный вечер понедельника. Но все равно, походу, нет плохой погоды, поэтому сегодняшний вечер по-любому прекрасен, каким бы он ни был. Меня, как я уже сказал, довольно впечатлил онлайн. Видимо, вы соскучились по вебинарам. Ограничение этой комнаты 500 человек, но, по сути, наверное, скоро придется арендовать комнату и побольше. Итак, мы можем начинать. Сегодняшний вебинар пройдет у нас очень быстро. Он пройдет в теоретической и практической части. На практической части мы включим демонстрацию экрана. Для тех, кто не сможет посмотреть данный вебинар, запись уже включена, и вы сможете немного позже ознакомиться с материалами на YouTube. Ну, либо же кто-нибудь может выложить запись уже сегодня, если кто-то делает скринкаст. Да? Поехали. Первое, с чего хотелось бы начать. С новостей. И первая новость будет не очень хорошей. Она касается пользователей персональных сборок в первую очередь и во вторую очередь пользователей Patreon. Дело в том, что с начала сентября месяца Microsoft повел какую-то непонятную политику в отношении держателей сертификатов и в отношении проведения подписи драйверов. И буквально вот неделю назад Microsoft обнулил полностью все сертификаты, использованные для подписи драйверов. Скорее всего, Microsoft обычно так делает, когда выявляет какую-либо критическую уязвимость. Но привело это к тому, что все пользователи во всем мире, да, которые используют систему Microsoft для подписи драйверов, они были вынуждены, собственно говоря, пройти верификацию еще раз, верификацию их сертификатов. И, увы, из-за вот этого огромного действительно количества людей, я не представляю, сколько там, миллионы, может быть, компаний и так далее. Именно из-за этого произошла такая заминка, скажем так, по которой сейчас персональные версии для многих пользователей уже готовы, да, они лежат полностью готовые, но без подписанных драйверов. Поэтому еще буквально, я же говорю, неделю назад, как только это началось, в Microsoft были отправлены сертификаты наши фирменные, да, и мы ждем, то есть, может быть, уже, когда я сейчас говорю это уже, мы пройдем верификацию, может быть, через час, может быть, через день, но, в принципе, из общения с саппортом было ясно, что, в принципе, это должно завершиться по нам до конца этой рабочей недели. Так что не переживайте, я обо всех помню, обо всех знаю, всех вас люблю, большое спасибо за поддержку проекта, и как только мы получим сертификацию от Microsoft, сразу же драйвера будут подписаны, и я смогу выдать всем обновление новых персональных версий. Итак, начинаем. Сегодняшний вебинар мы начнем с небольшого количества новостей. Я подготовил для вас 10 очень интересных новых, скажем так, проектов, новых новостей, да, масло масляное такое. Итак, приступаем. Первое. Как вы знаете, совершенно недавно мы сделали уже автоматическую систему лицензирования. Что это означает? Это означает, что каждый из пользователей, который имеет доступ к сайту Detect Expert, может самостоятельно управлять своей лицензией. Иными словами, вы можете производить привязку ключей к лицензии, изменение этих ключей, изменение ваших машин ID и так далее. Все это стало возможным благодаря дополнительной помощи от веб-ресурса Keygen SH. Собственно говоря, его систему лицензирования мы используем в антидетекте. Поэтому на данный момент вам не нужно ждать меня, пытаться долбить в Telegram, потому что я фактически там не появляюсь. Меня там можете не писать, меня там фактически нету. Там больше времени мой саппорт проводит в аккаунте It's okay, no problem, bro, нежели я. И все пользователи могут, опять же, повторюсь, автоматически изменять данные о своей лицензии, данные машины ID в личном кабинете сайта Detect Expert. Следующая новость. С октября месяца в антидетекте будет дополнительная опция системы автоапдейта. Она будет кастомная. То есть, что это означает? Если вы хотите, вы можете эту опцию включить. Если вы хотите, вы эту опцию можете выключить. Почему ее кто-то может хотеть включить, кто-то может не хотеть включить? Довольно неудобно следить за чатами, да,
где выходит версия Patreon, где выходит версия персональная. Надо этот процесс тоже автоматизировать, поскольку вы сами знаете, кто общается со мной, кто общается, собственно говоря, с моими саппортами. Количество людей огромное, и служба поддержки не справляется никаким образом. Из-за этого появляется у некоторых людей негатив. Для того, чтобы этого негатива избежать, будет внедрена система автоматического апдейта. Она, в принципе, ничем не отличается от системы апдейта, которая присутствует в самом VirtualBox, да, то есть вот вы можете увидеть на экране скриншот. Собственно говоря, если вы захотите, вы можете поставить галочку Check for Updates, и в таком случае при запуске антидетекта у вас будет проходить автоматическая проверка на наличие новой версии. У каждого, соответственно, будет свой канал апдейта, да, у пользователей персональных версий будет своя уникальная ссылка для апдейта, у пользователей Patreon будет одна ссылка на всех, соответственно. Почему я говорю, что эта опция будет, скажем так, по желанию, да? Дело в том, что при использовании этой опции, я сразу всех предупреждаю, будет происходить коннект к одному из моих серверов. То есть для тех, кто хочет, скажем так, себя обезопасить, для тех, кто все равно никому не доверяет, даже мне не доверяет, и это правильно, для тех я все-таки рекомендую проводить обновления в ручном режиме. Потому что при включении этой галочки раз в определенный промежуток, например, раз в день, в зависимости от того, как вы выставите, будет происходить коннект к моим серверам, и в случае, соответственно, если апдейт будет обнаружен, он будет загружен, и, ну, скажем так, это можно будет посчитать как такой не совсем хорошей активностью. Поэтому здесь каждый из вас решает, собственно говоря, для себя, да, что ему лучше. Ему лучше автоматизация, либо же ему лучше, скажем так, безопасность. Переходим дальше. Новость номер 3. Судя по чату Патреона, судя по общению с людьми, я могу сказать, что нам необходимо внести, точнее, включить уже существующую систему контроля качества. Столько лет, фактически 4 года. 4 года мы работали без какой-либо системы контроля качества. Единственная система контроля качества, которая была, да, ну, не, совру, 2 их было всего. Первая, прежде чем выпустить софт, я его сам проверял. Ну и вторая, если человек не пишет, что с софтом есть какие-то проблемы, значит все окей. Вот, собственно говоря, как работали мы 4 года, и, знаете, это было довольно успешно. Вот. Но пора бы выходить уже на новый уровень, и с 1 октября будет добавлена система контроля качества. Она будет в первую очередь добавлена к пользователям Patreon. Чуть позже будет добавлена уже и к пользователям, соответственно, персональных версий и, возможно, даже к пользователям бесплатной версии. Система контроля качества позволит нам контролировать конкретно качество работы с определенными антифрод-системами, да, то есть в зависимости от того, если это, например, персональная версия, человек работает, к примеру, там, с Walmart, да, или с Best Buy, или еще с чем-нибудь, мы будем четко знать, какое, скажем так, какое качество продукта мы ему предоставляем и как это можно улучшить. В первую очередь, повторюсь, это начнется с системы Patreon. Благодаря этому мы надеемся в самое ближайшее время сильно увеличить показатели эффективности сборки Patreon. Также, ко всему прочему, вы знаете, была создана система помощи пользователям на antidetect.wiki. Мало кто из пользователей ей пользуется, не знаю по какой конкретно причине. Все пытаются написать в Telegram с саппортом, надеясь, что заспамив его, они получат ответ быстрее, нежели просто почитав, да, на форуме то, что есть. Но для того, чтобы избежать и этого, будет добавлена помимо системы контроля качества, а также еще и система автоматической диагностики. Иными словами, кто пользовался, например, той же самой диагностикой Windows, да, те понимают, о чем я говорю. То есть небольшой такой roadmap из действий, которые необходимо выполнить пользователю. Да? То есть пользователь, грубо говоря, видит так, у меня проблема с сетью, выбирает, у меня проблема с сетью. Дальше у него выбор из списка проблем, которые у него возникают. Да? Он выбрал одну из проблем, дальше у него проходит еще вопрос, решение и так далее. То есть фактически полная копия системы диагностики Windows. Я надеюсь, что для самых начинающих пользователей или для ленивых пользователей это будет самым хорошим моментом в плане помощи и решения его ошибок. Потому что, как я уже говорил много раз, дело в том, что пользователи в некоторых случаях обвиняют в ошибках меня, да, вот, а на самом деле то, что я вижу вот по чатам, например, фактически, ну,
львиная доля, большая часть всех ошибок, они идут не из антидетекта, они идут из VirtualBox. Из самого VirtualBox, увы, это факт. И поэтому помимо того, что необходимо работать мне с антидетектом, приходится еще и исправлять ошибки Oracle. Но об этом немного позже. Следующий пункт, собственно говоря, про систему тикетов я уже сказал, да. Система тикетов будет добавлена у нас 10 октября. Октябрь у нас вообще будет довольно большой месяц на различного рода изменения и обновления, потому что за сентябрь нам удалось подготовить уже действительно огромный, скажем так, спектр различного рода проектов и улучшений, и вот в октябре мы уже приступаем к их реализации. Приступили бы раньше, да, вот, но вот, повторюсь, из-за вот этих небольших проблем с подписью у нас произошла задержка. Итак, следующее. Сайт Detect Expert. Про него я уже сегодня говорил, многие его знают, да, фактически все, я надеюсь, кто присутствует здесь в чате, им пользуются. Сайт Detect Expert уходит на обновление, но скажем так, он уходит на обновление всего-навсего на пару часов. Произойдет это 13 октября этого года. На сайт Detect Expert будут добавлены еще несколько интересных систем проверок. Эти системы проверки отсутствуют в публичном доступе. Более того, частное лицо получить к ним доступ тоже не может. Если, например, к тому же самому сайту IP Quality Score, да, платный тариф которого мы используем, теоретически может получить доступ частное лицо, то к новым нескольким системкам, которые мы добавляем, такой возможности нет. То есть каждая компания, которая работает с этими системами, проверяется, и только лишь сама, грубо говоря, эта система антифрода решает, разрешать той компании или нет. Мы получили первое разрешение еще в августе месяце, и вот буквально второе мы получили 22 сентября, то есть совершенно недавно. Эти две системы будут добавлены на сайт Detect Expert и должны вывести его на еще более высокий уровень. На данный момент я могу сказать, что я не видел аналогов сайту Detect Expert. Да, если кто-нибудь видел, напишите, пожалуйста, в чате или в комментариях к этому видео на YouTube. Будет очень интересно посмотреть. Были различного рода самоделки, которые привязывались по API к простым дешевым системам, но что-то действительно серьезного и дорогого я не видел. И я вам могу сказать, почему. Дело в том, что человеку самостоятельно, ну, то есть, например, возьмем нас, да, самый простой пример, тот же самый IP Quality Score. Мы используем там тариф за $1499. И это только IP Quality Score, да. Про остальные я молчу. То есть вообще содержание Detect Expert выходит в довольно круглую сумму в месяц. Я четко не могу сказать, какую, потому что каждый месяц эта сумма варьируется в зависимости от запросов пользователей, да. То есть каждый запрос пользователя, он оплачивается с моего кармана. Так вот, ну, я скажу так, частному лицу, ну, вряд ли под силу содержать такой веб-ресурс. Но благодаря поддержке пользователей Patreon в этом есть действительно возможность. И я надеюсь, что 13 числа вы оцените те изменения, которые произойдут, а уже 14 числа мы сможем с вами провести вебинар, на котором я конкретно расскажу и покажу все эти изменения. Кстати, небольшой инсайт. Кто-нибудь слышал, что такое социальный рейтинг и как его можно прокачать? Но об этом все немного позже. Будут добавлены интересные системки, так что ждем 13 числа. Итак, идем дальше. Пункт номер 6. Пункт номер 6 – контроль знаний. Что это такое? Вот пишут люди саппорту, например, да, и говорят ему, блин, саппорт, у меня там проблема, у меня в том-то, там ничего не работает. Окей, саппорт говорит, окей, давай, я подключусь, посмотрю. Саппорт подключается по тимке и видит, что человек не просто не работал даже с антидетектом, он даже никогда не работал с антифрод-системой как таковой фактически, да. То есть если человек, например, даже где-то он нашел деньги на антидетект, да, ну $90, в принципе, это не совсем большая сумма, вот, и представьте себе, довольно часто встречается такое, что на этом же антике люди пытаются работать с бесплатных прокси. Просто потому, что у них денег нет. Собственно говоря, такому пользователю задается вопрос, слушай, а ты вообще знаешь, с чем ты работаешь? Ну, мне сказали, там можно заработать денег. Или другой ответ. Ну, я скачал курс по
по бонус-хантингу. И вот в таких вариантах я могу вам просто привести, например, огромнейшее количество. Поэтому хотелось бы как-то пользователю внести ясность и показать ему его знания на практике. Показать ему знания на практике можно довольно просто. Кто сдавал на права, да, помните, когда мы отвечаем, ну, я не знаю, кто как, где сдавал, когда я сдавал, я готовился, у меня было 200 вопросов только по дорожным знакам и дорожным ситуациям. И, собственно говоря, приходит у нас пример, да, есть несколько вариантов ответа, выбираешь, какой ответ правильный, какой, соответственно, неправильный, система тебе показывает и каким-то образом все равно пытается тебя подучить, да, потому что ты запоминаешь эти знания хотя бы в таком режиме. Этот проект чисто, скажем так, такой бета, не знаю, как фан-проект, делается, собственно говоря, в свободное время, да, которого, к сожалению, не так много, но все же. И я надеюсь, что такой опросник, в результате прохождения которого пользователь сможет увидеть, собственно говоря, уровень своих знаний, оценить его. Я надеюсь, такой опросник побудит людей хотя бы к просмотрам видео на YouTube. Потому что, повторюсь, сталкиваемся с этим постоянно. Людям даже лень посмотреть видео на YouTube. Ну, каждый из вас, наверное, знает, когда покупает какую-нибудь вещь, он старается ее распаковать, запустить, и только лишь потом, после того, как он столкнется с какими-то трудностями, он начинает листать инструкцию. Ну, фактически, я думаю, что здесь ситуация точно такая же, поэтому хочется пользователям показать и помочь в первую очередь, потому что проводить вебинары, постоянно толдычить одно и то же, не имеет абсолютно никакой роли. Кстати, по поводу одного и того же. Специально для тех, кто является нефтяным магнатом, может быть, торгует на биржах на миллиарды долларов, и чья секунда стоит золото, уходите из этого вебинара. Я вам сразу скажу, здесь будет очень много воды дальше, очень много. Ваше время, оно золотое, поэтому не нужно его тратить на меня. Ни в коем случае. Сразу просто придите, мы вам сразу денег насыпем, можете саппорту выслать кошелек, мы вам сразу дадим денег, и на этом все, собственно говоря, закончится. Вот. Ну, для тех, кто не понял, я шучу, конечно же. Хотя Петросян из меня так себе. Итак, переходим к нашей следующей новости. IP-аудитор. Возможно, вы видели в чате объявление по поводу какой-то непонятной утилиты под названием IP-аудитор. Что это такое? Утилита IP-аудитор предназначена для, как вы понимаете, контроля IP-адресов. В принципе, зачем она нужна, если у нас есть Detect Expert, возможно, спросите вы. Но IP-аудитор выносит, скажем так, анализ IP-адресов на совершенно новый уровень. Если в том же самом Detect Expert мы совмещаем мы, грубо говоря, не совмещаем, а выводим показатели от нескольких антифрод-систем, да, и дальше пользователь должен, соответственно, самостоятельно принять решение, то IP-аудитор примет решение за пользователя самостоятельно. Что подразумеваем мы? В IP-аудиторе используется несколько антифрод-систем. Сразу скажу, сколько их. Это 5 систем. И IP-адрес прогоняется по этим 5 системам одновременно. Далее этот IP-адрес проверяется еще по так называемым параметрам Dark Data. И проверяется по трем системам, которые которые мониторят ботнеты. Да? Почему им важно ботнеты, я скажу чуть позже. Так вот, благодаря этому IP-аудитор получается невероятно эффективен, намного эффективнее, чем даже Detect Expert. Скриншот IP-аудитора вы, возможно, видели. Для тех, кто не видел, я покажу его здесь. То есть вы можете проверять ваши прокси на живучесть, вы можете проверять их, собственно говоря, на рейтинг, на постоянное их использование и так далее и тому подобное. Функционал действительно большой. Над данной утилитой мы работали фактически на протяжении последнего года, когда еще того же самого Detect Expert и особо в планах не было. Данный софт будет бесплатным для пользователей Patreon. То есть каждый сможет его скачать и воспользоваться им. Сразу вам скажу, что действительно результаты намного лучше, чем в Detect Expert. Лучше, я бы сказал так, они точнее. Вот это наиболее лучшее будет сравнение. И я постараюсь, чтобы данный софт был предоставлен пользователям
к концу октября, а именно 25 октября я планирую его предоставить пользователям Patreon. В свободном доступе для тех, кто не имеет доступа к Patreon, он не появится, сразу вам скажу. То есть скачать его бесплатно или скачать его крякнутую версию и так далее, ну, не получится у вас. Увы. Поэтому это такой эксклюзивчик для пользователей Patreon. Пользователи персональных версий также его не получат. То есть только Patreon. Итак, идем дальше. Это всего 7-я новость, а у нас их 10. Итак, в октябре месяце по небольшим инсайдам, которыми я владею, выходит новая версия VirtualBox 6.1.28. А данная версия будет включать в себя изменения, которые позволят нормально работать с Windows 11. Да, мы знаем, что она совершенно в ближайшее время выйдет. А также в ней будут внедрены дополнительные изменения в систему сетевой маршрутизации. Изменения, которые внедрит компания Oracle в систему сетевой маршрутизации, позволят нам в полной мере реализовать нашу систему проксификации. Мы ее сегодня с вами разберем, я сегодня покажу, как она работает и так далее, и расскажу, дам по ней подробности. Но вот в октябре месяце, в 20-х числах, мы уже должны будем получить кодовую базу VirtualBox 6.1.28, и, собственно говоря, антидетект сразу же в течение буквально нескольких суток будет обновлен. Обновлена будет версия обновлены будут все персональные версии, да, и для пользователей Patreon с ноября месяца уже можно будет скачать версию Patreon на основе кодовой базы VirtualBox 6.1.28. Изменения действительно большие, и вот, повторюсь, я не зря упомянул Windows 11, потому что переход на него состоится уже в конце этого года, да, и я уверен, что для многих из вас, для тех, в первую очередь, кто работает с топовыми антифрод-системами, этот переход принесет много всего интересного и хорошего. На данный момент, если вы хотите работать с Windows 11 в антидетекте, я не рекомендую этого делать. Не рекомендую этого делать, потому что система паравиртуализации, которую мы имеем на данный момент, она позволяет вам виртуализировать Windows 11, да, позволяет, нет проблем, но она не позволит вам, скажем так, скрыть вашу виртуализацию и скрыть использование гипервизора, то есть системы виртуализации. Поэтому вы можете воспользоваться чисто как в демонстрационных целях. Для тех же, кто заказывал виртуализацию Windows 11 в персональных версиях, вы можете пользоваться ей в полном объеме. И те изменения, которые внесет Oracle, они никаким образом не повлияют, не ухудшат и не улучшат, потому что мы фактически все сделали еще до Oracle. Итак, предпоследняя новость, которая идет у нас сегодня, это новость по поводу нового VirtualBox. Да, не путайте это с минорным обновлением 6.1.28, о котором я только что говорил. Нам грядет еще большее изменение. Это VirtualBox 7. То есть совершенно недавно, в мае месяце, мы смогли перейти на версию VirtualBox 6, да, вот, но переход был таким долгим в связи с именно архитектурными сложностями. Переход на версию VirtualBox 7 не составит себе долго ждать, и если компания Oracle справится со своей основной задачей, а я сейчас расскажу, что это за задача, то в течение новогодних праздников уже я и мои помощники сможем перейти на новую версию VirtualBox платформы. Собственно говоря, какие основные изменения нам принесет VirtualBox 7? По имеющейся у меня информации, я не могу сказать, насколько она правдива и так далее, потому что официально компания Oracle не делает никаких анонсов, и вся та информация, которую я могу получить, я могу ее получить в результате инсайдов со стороны, скажем так, людей приближенных или людей, работающих там, или людей, занимающихся около этого проекта и так далее. То есть, на самом деле, получил ее бомжа дяди Пети, он сегодня утром. Суть VirtualBox 7, самого большого обновления, будет являться то, что они переходят все-таки на нормальную уже полностью полноценную систему поддержки DirectX 10, DirectX 11. Да? А это означает, что в нашем случае можно будет увеличить производительность нашей виртуальной машины. Это первое. Второе, для тех, кто
любит анонировать на сайт BrowserLeaks, у вас появится наконец-то возможность штатной анонизации VirtualBox WebGL версии 2, да, то есть он уже появится там по умолчанию. Ну и, конечно же, в первую очередь это затронет игроманов, да, то есть тех, кто хочет играть на виртуальных машинах, у вас появится такая возможность. Вот. Повторюсь, эта информация не на 100% проверена, это небольшой инсайт, но я надеюсь, что все к этому идет, потому что если посмотреть, например, кодовую базу VirtualBox последних версий, да, и сравнить ее буквально с тем, что было год назад, то можно заметить огромные изменения, которые направлены непосредственно в систему обработки графики. Так что я надеюсь, что в самое ближайшее время не нужно будет уже использовать мою систему виртуализации WebGL и DirectX, а можно будет использовать уже полноценную систему, такую же, как, например, в VMware. Да? То есть надеемся и ждем. Ну и последняя новость на сегодня. Последняя новость заключается в том, что под конец 2021 года мы, возможно, еще увидим 3 новых антидетекта. Вот представьте себе, сразу 3. Я хочу на них немного заострить внимание и рассказать про них. Сейчас уйдем в такую небольшую полемику. Фактически все, кто разрабатывает антидетекты, да, ну, их не так много. Этих людей абсолютно немного. То есть, если мы возьмем, например, тот же самый, скажем так, рынок бывшего СНГ, да, то сколько мы команд насчитаем? 8. Ну, фактически, да, и все. Остальное у нас идет из Индии и Китая. Конечно, в Китае, если мы сейчас откроем список китайских антидетектов и программ, которые заявляют, что они являются своего рода антидетектами, то мы можем насчитать, ну, я насчитал около 40 штук. Да? То есть представьте себе, вы работаете, грубо говоря, знаете, там есть 3-4 браузерных антидетекта, а в Китае их сразу 40 штук есть. Вот. Но, правда, ни один из них не работает, потому что китайский рынок весь приходит сюда. Собственно говоря, вот такая интересная политика. Но будет первый антидетект, который должен появиться, это возрождение одного из старых браузерных антидетектов. Вы, возможно, даже подумали, что этот проект уже мертв, но люди очень стараются и работают. Но, правда, вот этот вот злой парень, он не дает им нормально работать своими обновлениями. Дело в том, что раньше, конечно, работать на антидетекте, сделать свой антидетект на базе Chrome было вообще не представлялось, собственно говоря, никакого труда. И самое основное, в чем была загвоздка, это просто GUI-интерфейс. Все. Да, вот. Но сейчас, вот начиная уже, я говорил, с последних обновлений Chrome, точнее с версии 86, да, уже работать с антидетектом и сделать свой антидетект на основе браузера уже представляется действительно очень сложной задачей. Я еще год назад прогнозировал эту ситуацию, говорил на вебинарах, рассказывал, что в так-то и так-то будут проблемы у браузерных антидетектов в то-то и то-то время. Но, скажем так, тогда кто-то послушал меня, кто-то нет. Сейчас мы имеем ситуацию, которую имеем, фактически. Ну, я не знаю, если есть какие-то живые нормальные браузерные антидетекты, напишите в комментариях или в чате, было бы интересно увидеть. А так, фактически, вот мы будем свидетелями одного восстановления проекта, и либо это восстановление действительно окажется успешным, либо оно просто полностью убьет проект, и один из крупных проектов в сфере антидетекта браузерного, он просто пропадет. Ждем, люди стараются, люди работают, и, собственно говоря, что-то пытаются сделать. Но по поводу что-то пытаются сделать. В начале этого года я уже рассказывал, что есть еще одна команда. Эта команда пытается сделать антидетект на основе VirtualBox. То есть пытается повторить то же самое, что сделал я. Поскольку фактически, если мы возьмем весь рынок антидетектов сейчас, да, то все антидетекты, которые существуют, они все на основе браузера. Все. То есть на основе виртуальных машин только антидетект один. Единственный – это мой антидетект. Вот. Ну и одна из команд разработчиков антидетект браузера решила сделать свой антидетект на основе виртуальной машины. Мне уже попала эта версия, я уже смог даже ее пощупать, скажем так. Прикольно. Вот. Единственное, что GUI-интерфейс мне понравился, он такой более-менее красивый и сделан в хакерском виде. Вот. Но, опять же,
Фактически данная команда столкнулась с теми же самыми проблемами, с которыми сталкивался я еще в далеком 2018 году. И даже на то, чтобы просто собрать сам антидетект, у них ушло, если не врут, конечно, фактически 2 месяца. Вот. Они сидят еще на старой версии, на версии 6.0.12, да, то есть та еще, которая была, по-моему, в середине прошлого года. Так что, возможно, к концу этого года мы увидим еще один проект. Не знаю, как они смогут решить проблемы с той же подписью, потому что у них даже нету своего такого, скажем, юрлица, на которое они могут получить. Но будем посмотреть. И третий антидетект, он уже фактически появился. Началась его реклама в чатах, да. Ну, пока началась реклама в виде спама. Данный антидетект тоже на основе того же самого VirtualBox, но не на основе даже антика моего, а именно на основе VirtualBox. Что делает данный антидетект, я вам могу рассказать. Это отдельно стоящее программное обеспечение. И это отдельно стоящее программное обеспечение, оно позволяет манипулировать DMI-параметрами. То есть для тех, кто не знает, что такое DMI-параметры, можете открыть справку VirtualBox. В VirtualBox есть такая возможность, что вы можете изменить данные виртуальной машины с помощью консоли. Это абсолютно штатная возможность. Но дело в том, что эта штатная возможность, она не дает пользователю, скажем так, не дает пользователю полного контроля. То есть вы можете изменить, например, название материнки, серийный номер BIOS, серийный номер материнки, можете изменить процессор. Вот. Но любое изменение, точнее, в сторону тех же самых Device ID, то есть банально, грубо говоря, изменив видеокарту с 80EE, да, которая присуща VirtualBox, на 10DE, к примеру, которая присуща видеокарте NVIDIA, вот это уже невозможно. Но, тем не менее, данный антик пиарится чуть ли не как самый-самый лучший, самый хороший, стоит в районе $500 в месяц. Вот. Но для тех, я повторюсь, кто увидит что-нибудь подобное, вы поймете его по его голубому интерфейсу. Для тех я сразу рекомендую изучить, что такое DMI-параметры VirtualBox, и вы сможете сэкономить себе огромную кучу, ну, не огромную кучу денег, а, по крайней мере, сэкономить эти деньги. Но и до функционала, конечно, который доступен в Патреоне, ему не допрыгнуть. Но это такой небольшой был блок новостей таких, да, потому что уже действительно много накопилось за последнее время. Итак, давайте все-таки перейдем теперь к нашему основному вопросу, да. Наш основной вопрос сегодняшнего нашего вебинара заключается в том, почему же, по какой причине у одного пользователя, например, все окей, а у другого пользователя вылазят ошибки. Я хочу вам рассказать. Фактически, каждый раз, когда выпускается версия Patreon, например, да, будем сейчас говорить только о Patreon. Каждый раз, когда выпускается версия Patreon, она проходит тесты. То есть у меня есть такой свой наборчик из тестов, да, в которые входит 6 антифрод-систем. 3 из них я могу записать на видео. Я записывал вот какой апрельский, по-моему, релиз, да, я записывал. Это, собственно говоря, Google, Facebook и Amazon, да. Вот. И еще 3 я не могу записать на видео, потому что на это видео сразу же прилетит страйк, да. Сразу 3 страйка прилетит. Вот. Собственно говоря, таким образом и осуществлялся контроль качества. Затем, когда мы переходим, например, в тот же самый чат Patreon, мы можем увидеть, например, что... Я вот недавно, кстати, делал опрос, кто работает, например, с Google, пишу, напишите, у вас все хорошо или не все хорошо. И часть пользователей написала, большинство пользователей написало, что все окей, но есть часть пользователей, которые написали, что не все окей, то есть есть проблемы. Собственно говоря, с некоторыми из этих пользователей, хоть и опрос был анонимен, но затем по ответам в чате я увидел, что я понял, у кого проблемы, собственно говоря. Я начал списываться с этими пользователями и пытаться же выяснить все-таки, в чем проблема, да. И таких, скажем так, таких контактов я сделал довольно, не то чтобы большое количество, где-то около 10, может быть, да. Вот. С частью людей потом общался и саппорт. Ему даже пишут люди еще по апрельской версии, потому что многие остались на апрельской версии, хотя делать этого я, конечно же, не рекомендую. Итак, мы сейчас рассмотрим несколько причин, 8 причин,
теоретических, да, которые зависят от человека, а дальше я включаю демонстрацию экрана и перейдем на практику. Итак, очень часто проблема, ну, фактически во всех случаях, она зависит только лишь от прокладки между креслом и монитором. Но согласитесь, если мы включим логику, не бывает такого, чтобы у одного человека все работало хорошо, а у другого не работало ничего. Но это называется идиотизм. В персональных версиях такой идиотизм допускается, потому что персональная версия делается индивидуально под каждого человека. И действительно, я это признаю, что бывают ситуации, когда я сам допускаю ошибку в этом огромном количестве кода, и действительно у пользователя могут быть проблемы. Но в случае с Patreon это исключено. Потому что если у одного работает хорошо, у другого работает хорошо, то и у третьего должно хорошо работать. И первая причина, самая основная проблема пользователя заключается в отступлении от гайдов. Что это означает? Пользователи просят меня: вектор, запиши гайд, вектор, напиши гайд, текстом, видео и так далее. Я трачу на это огромное количество времени, я записываю эти гайды, вот. Но все-таки пользователь решает, что он хитрее одесского раввина, и он хочет сделать что-то свое. Например, первое, что это пользователи работают вообще с непонятными источниками прокси. То есть какие-либо даже малейшие знания у пользователей о том, как проверить свой IP-адрес, что с ним делать, они отсутствуют напрочь. То есть вот ему кто-то сказал, а кто-то сказал – это причина номер 2. Потому что есть определенный слой пользователей, которые приходят, и приходят они из, как я уже говорил ранее сегодня, они приходят из различного рода схем по заработку. И в этой схеме по заработку, которая 2014 года, черным по белому написано: ты в браузере должен поменять Canvas. И все. И пользователю этому, хоть объясняй, хоть не объясняй, он все равно будет искать возможность поменять Canvas. И он такое со своей системой вытворяет. Ну, это просто вообще. А одного, кстати, я застал, который пытался виртуализировать Windows XP. Да, даже такие люди бывают. Вот. Не знаю, кого он хотел с помощью этой системы обойти, конечно, но факт, вот он злился очень на меня. Он пыхтел, что вектор, у тебя софт говно, я не могу виртуализировать, я не могу запустить систему. Я в шоке, думаю, что же там случилось, что же у пользователя. Захожу, он пытается виртуализировать Windows XP, и злится на меня. Ну, такое бывает. Дальше. Следующая проблема. Ваше железо, ваша железяка. Мы к ней перейдем еще сегодня на практике. Дело в том, что ваше железо – это ваш рабочий инструмент. То есть представьте себе, что вы гонщик. Да? Вы для того, чтобы выиграть гонку, будете ездить на ржавой какой-нибудь копейке? Нет, вы захотите себе хороший аппарат, да, предназначенный для этого. Или, например, вы стрелок. Вы будете стрелять из пневматического пистолета? Нет, вы захотите себе хороший инструмент. Точно так же и здесь. Большое количество проблем от пользователей связано, опять же, из-за железа. Самый распространенный из них – это первое. У пользователя просто-напросто древнючий процессор. Древнючий процессор вызывает у нас огромное количество ошибок несовместимости внутри антидетекта. Дело в том, что если раньше, например, на предыдущей версии антидетекта, антидетект OWASP, у нас подмена процессора происходила чисто в стринговом параметре. Что означает стринговый параметр? Стринг – это у нас текст. Да? То есть в предыдущих версиях, возьмем тот же самый любимый многими апрельский антидетект, там подмена процессора происходило путем изменения его имени. Все остальное, то есть его платформа, его степинги, его функционал, везде был абсолютно одинаков. И тогда, в принципе, да, совместимость мы могли обеспечить действительно большую. Но нам нужно шагать вперед. Поэтому в новой версии антидетекта, в антидетект 3, во всех его, начиная вот фактически с июля месяца, да, во всех версиях используется подмена процессора путем подмены профилей. Что это означает? В состав VirtualBox входит утилита под названием VBox CPU Report. Вы можете ее скачать отдельно, например. И с помощью утилиты VBox CPU Report есть возможность полностью сделать копию вашего процессора. Мы использовали отчасти эту утилиту, повторюсь, мы ее использовали в процессе диагностирования ошибки Guru Meditation, которая происходила у нас в апрельской версии антидетекта.
Так вот, утилита VBox CPU Report позволяет нам сделать полную копию нашего процессора для того, чтобы использовать ее в дальнейшем внутри антидетекта. Что, собственно говоря, было сделано мной? Все процессоры, которые вы можете сейчас увидеть в антидетекте, они являются действительно полной виртуальной копией реального процессора. То есть они имеют полностью все зависимости, за исключением одной – это количество ядер. Количество ядер, увы, я не прививаю пользователя. Мы работаем сейчас над эмуляцией количества ядер для того, чтобы, если вы выставили, например, 16-ядерный процессор, то у вас и 16 ядер было. Честно говоря, данная система пока еще находится в зародыше, она работает, но включать ее в паблик означает, скажем так, привести себя к огромному количеству ошибок. Поэтому для тех пользователей, у кого старые процессоры, даже не пытайтесь работать с антидетектом. Вот не пытайтесь, забейте на него. Попадаются люди даже, которые работают, которые приходят с процессором с одним ядром. То есть я спрашиваю, откуда ты взял это? Зачем вы взяли и принесли этот компьютер? Где вы вам его на сдачу дали, вы его на кладбище откопали? Где вы его получили? Ну, у меня это оставался, это старый компьютер, я хочу вот его отдельно под работу. Ну, а на этом компьютере, даже тот же самый Windows 10 как хостовая система, она еле запускается. Человек хочет запустить виртуалку. Поэтому причина номер раз проблемы, я хочу обратить ваше внимание именно на ваш процессор. Проблема номер два. Radeon. Radeon. С ними только одни проблемы. Поэтому для тех пользователей, которые являются счастливыми обладателями видеокарт AMD Radeon, да, я хочу вас немного расстроить. Нормально делать взаимодействие с вашей видеокартой фактически не представляется на данный момент возможным. Может быть, в VirtualBox 7, возможно, эта ошибка уйдет, но на данный момент я не рекомендую использовать свой софт с видеокартами Radeon. Это же относится к пользователям макбуков, да, которые пытаются запустить, на которых установлены видеокарты Radeon, которые пытаются запустить софт через Bootcamp. Если вдруг у вас видеокарта Radeon, у вас нет возможности ее сменить, у вас нет возможности сменить компьютер, и ситуация в жизни очень плачевная, для них я могу дать только лишь один совет. В вашем браузере, внутри браузера, когда вы установите драйвера гостевых дополнений и так далее, намеренно отключите аппаратное ускорение. Таким образом, вы переведете себя в режим программного ускорения, где будет вашим ускорением управлять, собственно говоря, где вашей графикой будет управлять сам браузер. Вы сохраните при этом весь потенциал антидетекта только лишь за вычетом аппаратной виртуализации графического ускорения. Все. Это единственный пока вариант для пользователей Radeon. Кто работал на версии Patreon, да, те, наверное, заметили, что даже с эмулируемыми драйверами Radeon внутри антидетекта возникают все равно проблемы. Текст плывет, некоторые программы не запускаются. Увы, это не моя вина, это как раз особенности архитектуры Radeon. Если вы помните, то за все время, за 4 года существования проекта Антидетект мы ни разу не использовали видеокарты Radeon хоть в публичной версии, хоть в Patreon. Некоторые пользователи персональных версий заказывали специально Radeon, но потом, увы, через некоторое время они все равно переходили на видеокарты NVIDIA. Поэтому вторая причина, которая зависит от вашего оборудования, я рекомендую вам все же не использовать видеокарты Radeon. А если вы их используете, то поступить, так как я сказал, в самом браузере отключить аппаратное ускорение. Это позволит вам увеличить вашу работоспособность, увеличить ваш рейтинг, скажем так, success rate, да, рейтинг успеха, показатель успеха при прохождении антифрод-систем. Далее. Очень интересная проблема, которая возникает, наверное, одна из самых популярных, если не самая популярная проблема. Заключается она в протоколе IPv6. Наверняка все здесь присутствующие, такое огромное количество человек знает о том, что такое протокол IPv6. Да, IPv4, IPv6. Так вот, что хотелось бы сказать. Веб-ресурс, любой веб-ресурс, он может вам продемонстрировать версию сайта как для IPv4, так и для IPv6, и вы не заметите разницу. То есть, например, тот же самый Google,
он в первую очередь пытается показать вам версию для IPv6, нежели для IPv4. И что же за бред ты сейчас говоришь, Вектор, да? А я вам расскажу. Когда вы используете прокси, фактически, я думаю, все пользователи здесь присутствующие, которые используют прокси, они используют прокси IPv4. Соответственно, проксификация протокола IPv6 у вас не происходит. И даже если ваш прокси является замечательным, чистеньким, красивеньким IPv4, да, по США замечательно, то когда какой-нибудь веб-ресурс решит показать вам версию сайта для IPv6, ему будет видно ваш, соответственно, Бобруйск. Вот. И после этого у вас никаких, абсолютно никаких ваших действий не приведут к успеху. Поэтому для тех, кто является счастливым обладателем, это сейчас без кавычек и без сарказма, для тех, кто является счастливым обладателем провайдера с поддержкой протокола IPv6, я рекомендую вам на вашем маршрутизаторе, то есть на роутере, этот протокол отключить, либо отключить его полностью на вашем хостовом компьютере и внутри виртуальной машины. Таким образом, вы четко защитите себя от утечки вашего реального IP-адреса по IPv4. И поверьте, это по IPv6. И поверьте, этот фантом, он очень противный. То есть вы можете 100 тысяч раз проверять свой обычный прокси, проверять все настройки вашей виртуальной машины. И все вроде бы хорошо, все классно, но почему же не работает? Это третья причина, на которую я хочу обратить ваше внимание при работе с антидетектом. Именно та причина, которая зависит от вашего устройства, да, то есть также от вашего сетевого соединения. Вот три самые основные причины, которые приводят нас к проблемам с антидетектом. Но что же делать, если и первая, и вторая, и третья причина не сработали? Если все равно мы имеем проблему. Давайте мы сейчас с вами переключимся в режим демонстрации экрана, и я кое-что вам покажу. Один момент, сейчас мы запускаемся. Итак, я надеюсь, все слышно, все видно. Итак, наша замечательная система антидетекта. Не может быть такого, чтобы она у одного работала, а у другого нет. Повторюсь еще раз. И если она у вас не работает, если у вас есть какие-либо проблемы с ней, в первую очередь нужно искать причину в самом себе, да, то есть в ваших настройках и не только гостевой системы, а и хостовой. Что я имею в виду? Наверняка многие из вас знают, видели и пробовали систему подмены WebRTC, которая присутствует в антидетекте, да, то есть мы можем вот зайти сейчас Devices, Guest Addition CDMH, да, соответственно, найти здесь утилиту anti-RTC, установить ее, с ее помощью мы можем подменять WebRTC. Все вроде бы классно, все вроде бы хорошо, да, можно с ней работать. Но есть случаи, когда она у вас не сработает. То есть вы введете здесь какой-нибудь IP-адрес сейчас, да, и она у вас просто-напросто скажем так, она не выполнит своих действий. И здесь мы имеем одну очень интересную причину. Я вам сейчас по ней расскажу. Вот у нас есть даже написанный такой небольшой чек-лист, по которому мы пройдемся сейчас. Начал я с WebRTC. Почему? Потому что мы с вами, опять же, отталкиваемся от хостовой системы, да, в первую очередь. Так вот, для всех тех, у кого на основной машине, на хостовой, установлен антивирус либо firewall, всем большой привет. Объясню, в чем фишка. Для того, чтобы утилита anti-RTC корректно отрабатывала, нам необходимо запретить использование протокола UDP для файла virtualbox.vm.exe, да? То есть это вы все знаете уже примерно. Если мы оставим протокол UDP, по которому работает протокол WebRTC, если мы оставим его открытым, да, то, соответственно, у нас будет происходить утечка нашего реального WebRTC адреса внутри виртуальной машины. Для того, чтобы этой утечки избежать, мы в фаерволе хостовом, да, то есть на нашей основной машине, мы блокируем UDP протокол. Но если у вас установлен антивирус какой-нибудь, да, либо какой-нибудь, скажем так, сторонний фаервол, то все ваши действия, которые вы делаете, они не приведут к успеху. Я объясню почему. Когда вы устанавливаете сторонний антивирус, в большинстве случаев
этот антивирус имеет свою таблицу маршрутизации, и эта таблица маршрутизации будет отличаться, будет иметь, скажем так, приоритет над таблицей маршрутизации, которая установлена в Windows, над стандартной. Иными словами, какие бы правила через панель управления фаерволом вы не внесли, у вас эти правила не будут работать, они не будут применяться, потому что приоритет имеет таблица маршрутизации, соответственно, вашего антивируса. На такую же проблему можно наткнуться, если вы работаете еще с прокси 9.1.1. Объясню почему. Там тоже есть своя система маршрутизации, но я уже не раз говорил пользователям, что не используйте прокси 9.1.1, не нужно, мы с вами уже посмотрели на их качество и так далее. Но все же вот людям нравится этот проксик, поэтому я не буду говорить о нем больше ничего плохого, да, ну и хорошего я не скажу. Единственное, что в таблице, в настройках утилиты 9.1.1 есть тоже использование своей таблицы маршрутизации, которая также может привести к утечке IP-адреса, вашего реального IP-адреса внутри виртуальной машины. Поэтому на это обращаем очень большое внимание. Итак, по сетевой части, вот смотрите, это был пункт номер 6. Вот такой небольшой чек-лист. Кто-то, может, захочет его запомнить, кто-то записать. Ну, если нужно будет, я могу опубликовать его, в принципе, в чате Patreon. Итак, пункт проверки фаервола. Мы его выполнили. Дальше. Давайте мы перейдем сейчас к вот этому пункту. Enable D3D11 в браузере. Что это такое? Этот пункт будет касаться пользователей, которые работают с видеокартами Radeon, как я уже и говорил. Да? Давайте мы с вами сейчас откроем тот же самый Edge. Сейчас подождем немного, пока он у нас запустится. Microsoft верны себе, и он довольно медленный. Итак, мы переходим на вкладку Edge, двоеточие, 2 слэша, Flex. Здесь нам необходимо найти вот такую опцию, которая называется Choose Angle Graphic Backend. Ну, вы можете просто ввести название Angle, да? И в таком случае посмотрите, что у нас произойдет. Я сейчас покажу. Переходим мы на тот же самый любимый всеми браузер Leaks, да? Так, я не на него перешел. Почему я на него не перешел? Потому что я ввел, наверное, какую-то лабуду. Браузер Leaks. Да. Итак, прошу обратить внимание на тот же самый показатель WebGL, да? Вот мы сейчас, у нас установлены драйвера, мы видим, соответственно, у нас используется NVIDIA, DirectX 9, пиксельные шейдеры 3 и так далее. У нас с вами сейчас используется режим аппаратного ускорения. Соответственно, когда вы будете работать с видеокартами, например, теми же самыми видеокартами Radeon, у вас здесь будет видна ваша видеокарта Radeon. И помимо вашей видеокарты Radeon будет видны также ее экстеншенсы. Вот они. И в этом будет проблема. Здесь будет довольно большое количество аномалий. И поэтому я повторяюсь еще раз, работать с Radeon я не рекомендую. Как выйти из этой ситуации? Очень просто. Переходим. Edge Flex, открываем Angle. И вот здесь выбираем D3D11. Вот этот пункт. Либо же можете выбрать D3D11, он 12. В принципе, разницы здесь никакой нет, просто этот просто короче. После этого мы нажимаем Restart. Переходим на сайт Browser Leaks, и мы имеем вот такой вот графический ускоритель. Мы имеем ускоритель Vulkan, то есть это ускоритель, встроенный в платформу, на которой строится Chrome, Edge, Opera и остальные браузеры, да. И в данном случае у нас используется режим программного ускорения. То есть наша основная видеокарта физически не видна. У нас есть та же самая дурная, абсолютно никому не нужная поддержка WebGL второй версии, но в таком случае у вас будут показатели при работе с Radeon, у вас будут показатели намного лучше, чем при работе с аппаратным ускорением. Поэтому для тех, кто работает для тех, у кого есть какие-либо проблемы, да, с видеокартами Radeon, вот пункт номер 7, он, соответственно, для вас.
Идем дальше. Следующий пункт у нас. Давайте выберем UEFI. Вот этот. Что же это за пункт? Мы сейчас с вами разберем. Заходим в настройки виртуальной машины, вкладка System. И вот здесь у нас есть пунктик такой Enable UEFI. Что это означает? UEFI – это загрузчик. Данный загрузчик не использовался нами в OWASP антидетекте, да? Он не использовался, потому что в нем не было никакой необходимости. Фактически приоритет использования данного загрузчика был очень низкий. Но в новой версии Antidetect этот загрузчик включен по умолчанию. Какую роль в нашей с вами сфере он имеет? Первое, он ускоряет загрузку нашей системы. И действительно, загрузка системы с включенным UEFI идет намного быстрее. Но основное, что он нам дает, он нам дает возможность закрыть 4 довольно серьезные уязвимости, которые приводят к детекту виртуальной машины. И использование этого загрузчика, оно рекомендуемо. Да, то есть я рекомендую использовать этот загрузчик. Но в некоторых случаях, то, что я наблюдал на практике у пользователей, при работе с этим загрузчиком могут возникать проблемы при прохождении антифрода в веб-ресурсах. Поэтому если вдруг вы столкнулись с какого-либо рода проблемой, даже самый простой пример я вам приведу. У вас банально даже Google без смс не регистрируется. Бывает такое. Черт его знает, почему бывает вот такое у пользователя. Можно, конечно, провести доскональное исследование там и так далее. Вот. Но зачем это делать, зачем тратить на это время в разрезе одного пользователя, если эта проблема не массовая. Поэтому, если у вас есть какая-либо проблема с антифродом, отключите данный загрузчик. Но если вы его отключите на уже системе рабочей, готовой, да, то есть на которой вы работаете, вы эту систему приведете в негодное состояние. То есть работать на ней в дальнейшем будет невозможно. Поэтому если вдруг у вас имеются какого рода проблемы, да, вы просто создайте новую материнскую систему, выключив данный параметр. Ну, а для тех пользователей, которые работают на macOS, соответственно, виртуализируют macOS, для них этот параметр, увы, не выключается. Ну, у тех, кто виртуализирует macOS, и так все хорошо. Поэтому это еще один пункт из нашего чек-листа, который вам необходимо проверить. По сути, я так скажу, еще пока мы не перешли к другим пунктам, по сути, вот эти вот 10 пунктов, они позволяют решить 99,9% проблем. То есть, если у вас возникла проблема, проверьте номер 1. Если проблема ушла, все окей. Если проблема не ушла, проверьте номер 2. Проверьте номер 3, проверьте номер 4 и так далее. Таким образом, вы сможете подобрать комбинацию, которая работает непосредственно на вашем ПК и непосредственно идеально для прохождения вашей необходимой вам антифрод-системы. Идем дальше. Следующий наш пункт. Следующий давайте выберем какой-нибудь, пусть это будет, прокси-провайдер, да? Вот, пункт номер 8. Я уже давно говорил по поводу прокси, проводились уже вебинары. Я не зря сказал, что и выходит новая утилита IP-аудитор, и сайт Detect Expert работает на полную мощь. Если сказать, сколько там запросов, количество в день, вы ахнете просто. Но не к этому. Дело в том, что прокси-провайдеры, увы, отличаются не только качеством общим, но также качеством по отдельным регионам. То есть даже тот же самый нахваливаемый мной, я не скажу, что он идеален, далеко не идеален, но все равно нахваливаемый мной тот же самый LuxOx, да, он, например, по региону РФ, это полный кал. В то время как по региону США, например, очень даже хорошо. Вот, поэтому я рекомендую все-таки каждому из пользователей не спрашивать у кого-то в интернете, там, в чатах, какие прокси ты используешь. Объясню почему. Вот представьте, сейчас кто-нибудь в чате Patreon скажет, я регистрирую там, не знаю, что там, что-нибудь без смс, да, у меня там сразу деньги на счет капают, там, PayPal дает мне сразу bill me later, да, вот, окей, хорошо, он это напишет, и дальше ему напишет всего-навсего один человек. Спросит, а какими ты проксиками пользуешься? Он ответит, zalupaproxy.com.
Что дальше произойдет с этим прокси-провайдером? Чат это увидит, ага, вот тут есть такое, а потом какой-нибудь еще сердобольный человечек, он сделает скриншот этого сообщения и выкинет еще в какой-нибудь чат. И таким образом на этот прокси-провайдер придет довольно большое количество людей, которое просто-напросто его убьет. Поэтому я призываю всех, кто присутствует на этом вебинаре и также кто будет слушать его в записи, не делитесь своим прокси-провайдером. Если вы нашли хороший прокси, если вы нашли хорошего прокси-провайдера, не делитесь им, не делайте добро, потому что хорошими проступками прославиться нельзя. Оставьте его для себя, потому что это ваши деньги, это ваша работа, и никому не делитесь. А если вас кто-то спросит, хороший этот прокси-провайдер или нет, соврите ему, скажите, что это полное дерьмо. Таким образом, вы, по крайней мере, продлите жизнь этого прокси-провайдера, а не убьете его. Поэтому проксик очень важен. Фактически IP-адрес является старейшим, самым старым идентификатором пользователя в сети интернет, да, вообще при работе с антифрод-системой. Потому что если мы вспомним какие-нибудь хорошие, такие влажные начала 2000-х, да, когда еще только начали появляться локальные сети, когда только пользователи начали выходить нормально в интернет, но я имею в виду СНГ-пространство. Так вот, тогда как раз единственным идентификатором, по которому оценивали пользователя, это был его IP-адрес. Вот, так что вот такая вот интересная история. Итак, следующее. Утечка IPv6. Для тех, кто на всякий случай не знает, как ее устранить, я вам расскажу. Открываем виртуальную машину. В виртуальной машине открываем нашу, покажу по-простому, открываем панель управления. В панели управления переходим на вкладку «Сеть и интернет», «Сеть» и «Общий доступ», «Изменить параметры адаптера». Вот здесь вот слева. Открываем свойства нашего адаптера. После этого выключаем вот здесь вот протокол версии IPv6. В принципе, для того, чтобы увеличить производительность даже на ваших проксиках, вы можете вот эти вот все последние 4 пункта полностью отключить. Они вам не нужны. То есть оставляем только первые 4. И то можно даже вот пункт номер 2 полностью тоже отключить, он нам не нужен. После этого нажимаем ОК. И особенность сетевого соединения Windows заключается в том, что даже если вы внесли эти изменения, они все равно еще не применены. Поэтому есть два варианта. Первый вариант – это открыть у нас командную строку. Да? Будем сейчас такими гиками, заходить через командную строку, как профессионалы, хакеры. ipconfig пишем. /renew. Вот таким вот образом вы обновляете конфигурацию вашего сетевого соединения. Для тех, кто не хочет запоминать эту команду, сделайте просто. Отключите после того, как вы внесли настройки, отключите сетевое соединение, а затем его включите. Также еще хотелось бы отдельно сказать для пользователей Амазона, да, если у вас существуют проблемы все-таки, да, Patreon, он не на 100% предназначен для Амазона. Я не вносил каких-то изменений туда, которые могли бы негативно влиять на прохождение этой антифрод-системы, но не вносил никаких улучшений. Поэтому, если вдруг вы испытываете какого-либо рода сложности, да, я вам очень рекомендую использовать эмуляцию WebRTC IPv6. Прям очень рекомендую. И DNS IPv6. Тоже про него не забываем. Как это сделать, вы можете найти в Патреоне. Это видео бородато, еще с начала этого года оно существует. Это очень повысит ваши шансы и повысит вашу работу. Да? По поводу остальных антифрод-систем я не буду перечислять список сейчас, где это тоже поможет. Но переходим дальше. Итак, IPv6 утечку мы проверяем и таким образом ее купируем. Рекомендую сделать это действие на вашей материнской машине, да? А еще лучше, если вы то же самое повторите на вашей хостовой машине, то есть на физической, да, вашей основной операционной системе Windows. Итак, идем дальше. Какой бы нам пункт следующий взять? Давайте мы железо оставим на потом. Ну, собственно говоря, проверить утечку WebRTC. Да, как ни странно, мы опять возвращаемся к этому долбанному WebRTC. Закрываем все лишнее. Тот же самый браузер Leaks. Кстати, те, кто захотят работать с браузер Leaks, не забываем, что в клонах
и где угодно. Мы должны открывать его только через режим инкогнито. Не забываем об этом, да? Проверяем наш IP-шник по-любому, потому что я уже не раз говорил о том, что у нас и наш хостовой фаервол может нам делать может нам делать нервы, он может быть неправильно выставлен, собственно говоря, в самой утилите анти-RTC и так далее и тому подобное. Поэтому обязательно проверим для того, чтобы у нас все было хорошо. Множество людей на этом палятся. Действительно большое количество. Итак, хотя про него уже столько сказано, что это невероятно. Время и часовой пояс. Параметры, которые пришли к нам еще, я не знаю, тут черт знает когда. Еще когда кто застал, помнит, наверное, мы в 2015 году из браузера Firefox сделали своего рода антидетект путем установки плагинов дополнительных. И, это классно работало. Я до сих пор помню один из таких плагинов Anonymox, например, да, который великолепно работал, классно и действительно помогал тогда даже при работе с PayPal. Вот такая вот интересная история, хотя это всего-навсего 6 лет прошло. Так вот, проверка времени и часового пояса. Здесь есть очень интересный такой подводный камень. Подводный камень заключается в том, что не всегда пользователь может выставить нормально время и часовой пояс. Почему? Потому что в мире существует такая штука, как переход на летнее и зимнее время. Если вы думаете, что это только у нас, например, да, в странах бывшего СНГ, то вы ошибаетесь. Например, в США вы с таким столкнетесь везде фактически. Поэтому проверка времени и часового пояса, такой самый минимальный параметр, он очень сильно влияет, например, на ту же самую регистрацию. Опять мы все время приходим к регистрации Gmail без SMS, да? Поэтому обязательно проверяем. Для пользователей Patreon есть вшитая уже утилита, да, которую мы можем найти здесь. Так, момент, Tools. Вот, она называется IP Mesh. Данная утилита пришла к нам после ухода утилиты Times. Да, для тех, кто не знает, я хочу рассказать. Я надеюсь, он и есть сейчас, с ним ничего не случилось, кроме удаленного аккаунта Телеграма. Был хороший пользователь один, назовем его Ясер, потому что так его звали. Так вот, пользователь Ясер сбросил как-то в свое время, написал утилитку, которая называлась Times. Данная утилитка позволяла синхронизировать время по нашему IP-адресу. Но проработала она относительно недолго. Видимо, Ясер просто, это я предполагаю, я не знаю точно, повторюсь, видимо, он перестал платить за API, к которому она обращалась, видимо. Поэтому с утилитой Times произошла такая оказия, что, опять же, у нее, если не платишь за API, то есть определенное количество запросов, и когда они исчерпаются, то, соответственно, уже API не отвечает. Поэтому некоторые пользователи говорят: у меня классно, тайм работает, все. А другой говорит: а у меня не работает. Опять же, приходим к одной и той же ситуации, да? У одного все работает, у другого не работает. Почему? Потому что люди банально работают в разное время. Кстати, временные промежутки работы, я думаю, каждому необходимо изучить в зависимости от той страны, по которой вы работаете. Они действительно тоже хорошо влияют на прохождение нашей работы. Идем дальше. Следующий наш пункт. Здесь, я думаю, мы справились, да? Так что с помощью IP Mesh обязательно проверяем синхронизируем наше время и наш часовой пояс. А лучше еще, после того, как синхронизировали, зайти в Google и проверить. Проверить это благо... Давайте... Я не помню, какая команда там конкретно. Вот time is now, да, то есть самый простой запрос, который вы можете выполнить и, соответственно, посмотреть время сравнить время с тем же самым Гуглом, да, то есть где вы сейчас находитесь, какая дата, какой часовой пояс и какое время. Не забывайте, запомните, какое сейчас время. Простите, это я выполнил на Bing, извиняюсь, это не Google. Мы же в прекрасном Edge работаем сейчас. В принципе, what time is now работает такая же команда в Гугле, так что можете выполнить. Я надеюсь, что это позволит вам улучшить ваши результаты. И просто, не забывайте, такой маленький параметр, он действительно является очень важным.
Давайте перейдем дальше. Следующий наш пункт. Ну, давайте к железу перейдем в самом конце. Проверка Geo API. Что это такое? Опять возвращаемся на наш браузер Leaks. Находим здесь Geolocation API. Вот он у нас, да? И, соответственно, смотрите, у нас появилось вот здесь вот уведомление о том, что браузер Leaks хочет у нас посмотреть, какая геолокация в нашем браузере. Даем мы ему разрешение на это или нет. Собственно говоря, методики геолокации мы уже обсуждали много раз. Я на всякий случай хочу вам их повторить. Самая простая методика геолокации на основе IP-адреса. Данная методика геолокации не является точной, она является приблизительной и фактически может показать город. Ну, в основном, да. То есть ту же самую показать улицу или даже дом, это, скажем так, по странам бывшего СНГ, например, это исключительный случай, нежели практика. Чуть ниже уровня, да, и лучше идет уже геолокация, которая собирается нашим браузером. То есть мы нажимаем сейчас кнопочку Allow, вот, и фактически вот сейчас геолокация, да, ну, она опять же неточная. Вот сейчас показала центр города, то есть географический центр города. Вот. Но все же я рекомендую пользователям хотя бы проверять геолокацию таким образом, потому что по тому же самому США при работе, да, или особенно если вы еще в свою виртуальную машину добавляете Wi-Fi роутеры, то использовать geolocation для проверки вашей геолокации – это действительно хороший вариант. Итак, с геолокацией, я надеюсь, мы закончили. Кстати, обязательно проверяйте геолокацию, конечно же, после того, как выставили проксик, да, потому что в остальном не будет в этом смысла. Итак, переходим мы сейчас к двум самым таким сложным пунктам. Это пункты, связанные с железякой. И начнем мы с самого первого. Не делайте клоны. Что это за пункт? В 2018 году, в феврале месяце, я реализовал первую систему подмены железа внутри VirtualBox, тогда уже внутри существующего проекта Antidetect, да, усопшего уже, точнее, проекта Antidetect. Я реализовал автоматическую подмену железа при каждом запуске виртуальной машины. То есть пользователю не нужно было ничего делать самостоятельно. Он просто запустил машину, и у него новое железо. Знаете, это многих устраивало, да, пока я не прислушался к общественному мнению, что появилась каста людей, которым хотелось бы это вручную делать. Вот. Но что-то, как показала практика, система автоматической смены железа лучше. И для этого я вам хочу сразу дать небольшой инсайт. Октябрьская версия Patreon выйдет однокнопочной. То есть, что означает однокнопочный? Помимо системы ручного изменения железа в процессе клонирования, да, когда мы видим табличку, например, там изменить имя и так далее, будет кнопка рандомизации железа, которая позволит вам один раз на нее нажать и фактически получить полную замену железа и всех остальных параметров, серийных номеров, UUID и так далее, без необходимости заходить затем в настройки самой виртуальной машины. Это будет полезно, это будет, я думаю, пользователям удобно, да, то есть мы таким образом вернемся на несколько лет назад. Но, опять же, для тех, кто хочет вручную изменять это все, такой функционал останется. Так вот, очень часто пользователи, которые работали на антидетекте ранее, да, на протяжении многих лет уже, у меня есть люди, которые фактически со мной с 2018 года. Так вот, для тех людей новая система подмены железа, она оказалась непривычной и сложной. И фактически люди, в которых на протяжении многих лет я воспитывал определенный алгоритм, да, и он их полностью устраивал, они работают, у них все хорошо, им довольно сложно переместиться, переучиться и выработать в себе хотя бы такую простую привычку, как изменять железо. Так вот, я хотел бы сразу для всех сказать, что когда вы делаете клон, у вас ничего, кроме MAC-адреса, не изменяется. Абсолютно все то же железо у вас остается. Соответственно, вам нужно зайти в настройки виртуальной машины и эти железяки все полностью изменить. Вот здесь вот вкладка Settings, Antidetect, и здесь на вкладке Hardware изменить все это самостоятельно, да?
Поэтому не забывайте об этом. И если вдруг вы, опять же, задумаетесь и просто проведете сравнение материнских систем, да, вот вы создадите, например, систему Google 1 и Google 2. Так вот, когда вы их создадите, у вас все равно железо будет одним и тем же. Будут там выставлены дефолтные показатели. Оно не рандомизируется ни в процессе создания машины, оно не рандомизируется в процессе клонирования. Поэтому, если вы создали новую материнскую машину, не поленитесь, измените в ней железо. Если вы создали клон, не поленитесь, измените в нем железо. Обязательно. Но все же пункт, это я больше уже углубился в пункт номер 2, да, по изменению железа. Давайте поставим ему плюсик, раз я уже за него рассказал. Но все же пункт «не делайте клоны». Что означает? Алгоритм, который мы используем, он, в принципе, не слишком сложный, но и не слишком простой. И я рекомендую пользователям, если вдруг у вас возникают какие-либо проблемы, то есть, например, у вас на одном клоне все прошло хорошо, на втором все хорошо, на третьем уже проблема, к примеру, да, не делайте клон, просто сделайте новую виртуальную машину. В большинстве случаев такая проблема, она связана с вот таким вот отпечатком, да, отпечатки. Сейчас наверняка уже кто-то радуется, что я упоминаю отпечатки. Для тех, кто хочет работать, да, забейте на всякие канвасы, хуянвасы. Вот эта штука, она позволяет вам действительно, скажем так, это универсальный отпечаток, да. Вот, про него уже говорилось не один десяток раз мной, можете найти информацию самостоятельно. Я просто вам покажу только из публичных компаний, которые не стесняются использования этого отпечатка, да, кто с ним работает. Из того, что людям популярно, это eBay, Target, Booking, Western Union, Agoda и Checkout.com. Но по сути данный отпечаток используется намного более широким спектром веб-ресурсов. Не все находятся здесь и не все захотели находиться здесь. Поэтому, если вы хотите вдруг проверять отпечатки, проверяйте этот. Поэтому, еще раз переходим. Еще раз переходим. Если вдруг у вас наблюдается проблема на клонах, да, то есть один клон сработал хорошо, второй плохо. Первый, второй сработал хорошо, третий плохо. Не создавайте клон, создайте новую виртуальную машину. Да? Таким образом, вы как бы сможете уже исключить вариант того, что в вашем случае имеется какая-либо программная ошибка, которая какой-либо идентификатор, например, в том же неизмененный с помощью того же самого анти-ОС и так далее. Соответственно, таким образом вы точно получите новый ПК. Но опять же, переходим к пункту номер 2. Не забывайте изменять железо нашей виртуальной машины. Это очень важно. Итак, поехали дальше. Вот такой небольшой чек-лист, всего-навсего из 10 пунктов. Он реально небольшой. Он позволяет решить фактически все вопросы на сборках Patreon. Потому что, еще раз повторюсь, основной антидетект находится в вашей голове. Не нужно думать, что вы какой-то ущербный или еще что-то такого рода, а вот у одного работает, а у вас вдруг нет. Нет, и у вас все работает. Проявите внимание, посмотрите, потратьте на работу еще пару часов всего-навсего, пересмотрев этот вебинар, пересмотрев предыдущие вебинары. Просто расскажу вам такую простую логику. Часто меня обвиняют в том, что я даю много воды. Да, то есть вот это можно фактически где угодно найти в комментариях на YouTube, в чате и так далее, что вот столько воды, можно было это все рассказать за 10 минут и типа пойти, да? Но это говорят те вот эти олигархи, у которых 1 секунда – это золото. Я пытаюсь в ваши головы просто вбить вот так вот молотком эту информацию, потому что повторение – мать учения. И нам нужно, чтобы вы это, как говорится, разбудили вас среди ночи и спросили, назови мне 10 пунктов проверки в случае неисправности антидетекта. И они у вас отскочили прямо от зубов. Понимаете? Вот тогда ваша работа будет эффективной, тогда ваша работа будет действительно хорошей. Я во многих своих видео, которые записывал ранее, полгода назад, год назад, они до сих пор многие не потеряли актуальности. То, что касается тех же самых настроек антидетекта. Я вот, например, по тому же IPv6, я его не упоминаю уже. Он у нас был ранее.
Зачем его каждый раз упоминать? WebRTC IPv6, как его подменять? Все есть уже давным-давно. Посмотрите, изучите, подумайте. И еще такой маленький совет. Я, конечно, сомневаюсь, что кто-либо из вас, даже сомневаюсь, что хоть один человек меня послушает. Но все же, если вы хотите увеличить, скажем так, вашу продуктивность, заведите себе хотя бы маленький лабораторный журнал. Ну, запишите туда IP-шник свой, запишите туда конфигурацию железа. Скриншотик сделайте просто, ну, кнопочку даже одну нажмите, сохраните это потом. Как минимум, это приведет к чему? К тому, что если у вас будут какие-то проблемы, вы можете сразу, Вектор, слушай, обратиться ко мне, Вектор, или к саппорту, потому что до меня достучаться фактически нереально. Меня привлекли к этому вебинару, я давно их не проводил. Так вот, вы можете написать саппорту, например, саппорт, слушай, вот мой скриншот с одного аккаунта, со второго, с третьего. У меня тут хорошо, а вот здесь вот уже пошло плохо. В чем проблема? И таким образом вам помогут. А если вы просто, например, саппорту скажете, очень часто тоже, я повторюсь, все сегодня из практики. Зашел на аккаунт саппорта, смотрю, там гневные сообщения от людей, и давай же читать, думаю, ну что ж там такое случилось? Открываю переписку. Первый вопрос. Тут знак вопроса. Второе сообщение. У меня проблема. Третье сообщение. Тут. И потом дальше тупо знаки вопроса. Вот как такому человеку отвечать? Ну, такому человеку с ним даже общаться не хочется. Ну, блин, это просто неуважение ни к своему времени, ни к времени другого человека. Поэтому, если вы хотите что-нибудь добиться от того же самого саппорта, да, чтобы вам саппорт помог, или вы пишете в чат, к примеру, не поленитесь. Опишите, ну, пару строк хотя бы вашей ошибки, прикрепите скриншот. Таким образом, вы поможете не только себе, вы поможете человеку, который поможет вам, а также вы поможете человеку тому, а может быть и не одному человеку, у которого эта ошибка произойдет в будущем, возможно. Итак, хватит разглагольствовать. Давайте мы сейчас перейдем с вами к нашей последней на сегодня теме. Ну, нет, вру, предпоследней, оказывается. Тема проксификации. Тема проксификации будоражит наши умы уже довольно долго, да? То есть, какой проксификатор лучше использовать, как с этим быть и так далее и тому подобное. Давайте мы, прежде чем перейдем к теме проксификации, я вам кое-что покажу. Открываем мы наш самый стандартный наш панель управления. Наш панель управления. Вот. Переходим опять в Windows Defender Firewall. Дополнительные настройки. Давайте посмотрим здесь вот. Ну, создадим какое-нибудь правило сейчас для фаервола. У нас абсолютно чистый сейчас фаервол. Выбираем Custom. Окей, для всех программ. И давайте посмотрим протоколы. Как вы думаете, их большое количество? Вот здесь. 18 штук. Всего-навсего. Если мы... Что такое вообще протокол? Сетевой протокол. Сетевой протокол – это набор действий, которые применяются при сетевом соединении. Это простыми словами, даже не какими-то заумными академическими терминами. Так вот, вы видите, что их здесь 18 штук. Да, не все, они, конечно, далеко не все используются в нашей работе, да, вот, но все же, самый простой вам пример я приведу. Из этих 18 протоколов, знаете, со скольким количеством протоколов можем работать мы? Вот с этим вот одним. Все. А знаете, сколько таких протоколов еще? Превеликое множество. То есть я не буду сейчас оперировать какими-то четкими цифрами, потому что я их реально не нашел даже. Вот. Но потому, что я уже увидел, их количество не менее 60. Для примера. Соответственно, чисто так теоретически представим, будем фантазировать сейчас. Кто-нибудь скачал приложение. Пусть это приложение, там, например, Xpoker какой-нибудь, да? Сделал он проксификацию себе через Proxifier и сидит такой с довольным видом, думает, что у него все хорошо. А приложение это Xpoker сработало совершенно другим образом, по другому протоколу. И передало данные о геолокации и о IP-адресе пользователя. Классно? Классно. Супер. Вся проксификация до жопы. Прикольно, правда? Почему же мы можем работать только с одним протоколом TCP?
Дело в том, что ни один из существующих проксификаторов, которые мы видим, да, их фактически не так много. Мы их можем перечислить. Два самые популярные. Это у нас идут, ну, для тех, кто не знает, на всякий случай мы зайдем все-таки сюда и загуглим. Proxifier, да, самый популярный. И на втором месте фактически идет ProxyCap. Вот два таких самых популярных проксификатора. Теперь он даже, вот видите, ProxyCap даже работает с ShadowSox. Классно, супер. Если кто-нибудь научился работать с ProxyCap с UDP, ну, вам большой респект. Итак, данные проксификаторы фактически позволяют нам работать только с протоколом TCP. Все. Все остальные протоколы являются для них недоступными. Причина этому в том, что данные проксификаторы, они не были предназначены для работы с антифрод-системами. Они фактически даже не были предназначены для какой-то самой минимальной анонимности, да, самой мнимой анонимности. Фактически их задача очень простая. Сменил IP-адрес, все. Вот все, что они могут. Но если вы пользовались тем же самым проксифайером, например, проксикапом, вы знаете, что тот же самый протокол UDP, который якобы, конечно, поддерживается протоколом ProxyCap, который используется в WebRTC, не подвластен для него. То есть ProxyCap все равно нормально с ним работать не может, увы. И это подтверждалось на практике много-много раз. Какое же в этом случае решение? Как правильно использовать проксификацию? Я вам расскажу сейчас про два варианта, как правильно использовать проксификацию. Один вариант, который вы можете попробовать уже сейчас. Второй вариант – это вариант, который вы сможете попробовать в октябре месяце. Первый вариант, самый простой. Вы, например, работаете по США, к примеру. Вы взяли, выставили в том же самом проксифайере IP-шник США. Пусть это будет, например, какой-нибудь штат, ну пусть это, к примеру, Нью-Джерси, да? Штат Нью-Джерси. Вот вы выставили какой-нибудь IP-шник штата Нью-Джерси. Не поленитесь, сделайте себе, ну вот есть у вас спектр работы, да? То есть вы, например, вы же не работаете сегодня по Нью-Джерси, завтра по Биробиджану, а послезавтра по Сомали, например. Нет. У вас есть определенный спектр работы в определенной стране. Не поленитесь и создайте самостоятельно под эту страну VPN. Как создать VPN? Объяснялось уже. Есть видео на YouTube в моем канале. Посмотрите видео за, по-моему, даже 2018 год, если я не ошибаюсь. Что произойдет таким образом? Таким образом, создав себе VPN, да, и установив его не на виртуальной машине, не здесь, да, а на хостовой машине, таким образом вы защитите себя от утечек трафика. Поскольку VPN, да, например, тот же самый OpenVPN, он уже работает с намного большим спектром сетевых протоколов, нежели тот же самый Proxifier. Ну, то есть просто-напросто разные архитектуры. Да, у вас будет тот IP-шник отличаться, к примеру, но все равно, если, например, у вас в проксике IP-шник, к примеру, Нью-Джерси, да, домашний, выполнили какой-нибудь супер-пупер, какой-нибудь интересный запрос, и веб-сайт получил ваш IP-шник VPN, да, он видел, что серверный, но все равно это будет намного лучше в плане работы, нежели увидел ваш IP-шник из какого-нибудь, повторюсь, Бобруйска. Поэтому вот этот вариант, он является самым простым. Не нужно VPN менять постоянно. Кстати, ну, если кто захочет, например, если вы возьмете Cloud VPN, Cloud VPS, да, то есть облачный VPS-сервер, то вы можете его пересоздавать хоть каждый день, да, хоть по несколько раз в день, у вас IP-шник будет меняться, и, собственно говоря, таким образом вы получите доступ к чуть ли не бесконечному, ну, не бесконечному, к очень большому количеству IP-адресов для вашего VPN. Вот. Но на практике скажу, что в этом нет смысла. Вы можете просто использовать один VPN на все ваши прокси. И, в принципе, этого будет вполне достаточно. Альтернатив каких-то я не могу вам предоставить на данный момент. Почему? Потому что их просто-напросто не существует. Все. То есть их нет. Есть у меня разработка. Я вам расскажу, что это за разработка. В принципе, если кто-нибудь захочет, да, может это включить и прямо сейчас. Нет вообще проблем никаких. Если мы зайдем в Antidetect,
Заходим мы в настройки, да, вкладка Network. Вот здесь у нас есть несколько пунктов. Нам интересен сейчас только первый пункт, пункт проксификации. Что это за пункт проксификации и чем мой проксификатор будет отличаться от того же самого проксифайра или проксикапа? Я вам расскажу. Данный проксификатор превращает прокси в VPN. Каким образом? Я вам расскажу, здесь нет никакого секрета. Есть у нас замечательный ресурс под названием github.com. На этом ресурсе мы можем найти великолепный проект, который называется, так, чем мы зависли, Tune2Socks. Вот мы можем найти такой проектик, да? Ну, в принципе, запомнили, как бы туннель to Socks. Так вот, данный проект, он существует в различных вариациях. Сразу вам говорю, не ищите вариацию под BDVPN. Ну, просто, кто не знает, что это такое, вам лучше не знать. Кто знает, просто не ищите, потому что это мертвый проект будет. Tune2Socks позволяет нам превратить наши соксы в VPN. И таким образом мы можем проксифицировать полностью всю нашу операционную систему и проксифицировать ее грамотно. Для тех, кто захочет найти GUI исполнения, то есть в виде графического интерфейса, вы можете найти такой проект. Вот я вам сейчас покажу, где-то он был. Сейчас, момент. Вот, да, вот. Вот он есть здесь, SVL Tune2Socks. Данный проект я использовал еще в 2017, по-моему, да, в 2017 году я с ним познакомился, или в 2018, не помню, честно говоря. Вот, данный проект был рабочим. Что сейчас у него, я сказать не могу, но я думаю, что для вас не составит труда это проверить. Поэтому, если вы не хотите ждать, когда будет внедрена проксификация, по срокам я вам, кстати, скажу. Я планирую, чтобы либо в конце октября, либо в начале ноября она появилась уже в персональных версиях. Она в первую очередь появится в персональных версиях. Затем в Патреоне она появится уже к концу этого года, либо в январе месяце. Повторюсь, сроки примерные и могут отличаться даже вплоть на несколько месяцев. Здесь, как я сказал, проксификация будет отчасти зависеть также от изменений, которые произойдут в новом релизе VirtualBox. Поэтому обращаем на это внимание. Так вот, если вдруг кто-нибудь из вас не захочет ждать этих изменений и захочет прямо уже сейчас сделать что-нибудь хорошее, вы можете поработать с данным проектом Tune2Socks, да, но лучше взять все-таки его консольную версию с GitHub. Там также есть еще великолепная опция, которая называется Fake DNS. Опция Fake DNS в проекте Tune2Socks позволяет вам выставить абсолютно любой DNS, который вы захотите. А где у нас найти такой DNS? Правильно, на сайте Detect Expert. Я думаю, что, в принципе, если кто-нибудь начнет такое обсуждение в том же самом чате Patreon, ну, это будет вполне нормально. То есть мне будет интересно посмотреть, тоже получить, возможно, какие-либо знания. Вот. Ну, а для пользователей это будет реально хорошей альтернативой, чем ждать чем ждать просто-напросто. Альтернатив каких-то проксификаторов, увы, фактически не существует. Я не нашел. Есть еще такой китайский проект, называется Netsh. Я не помню четко его название сейчас, момент. По-моему, вот это Netsh. Да, есть. Для тех, кто хочет поэкспериментировать, есть вот такой вот проект Netsh. Тоже проксификатор. Сразу скажу, что количество протоколов, которые он поддерживает для прокси, да, оно великолепное. Количество протоколов, которые он поддерживает в общем и может проксифицировать, тоже хорошее. Но сразу вас предупреждаю, прежде чем этот проект никогда не скачивайте этот проект на вашу основную машину. Почему? Потому что VirusTotal на него ругается там 33 вируса из 68 проверок.
Понятно, что он может ругаться, я не вдавался в подробности конкретно, по какой причине, фейковые срабатывания или нет. Я просто сразу предупреждаю, чтобы потом не говорили, что я распространяю вирус СНИЛ. Проект популярен очень в Китае. И кто обращал внимание на, например, англоязычный чат, там довольно часто этот проект пиарят, довольно хороший проксификатор, но все же я его особо не использовал. Если кто захочет, вот есть у них отдельный телеграм-канал, отдельная телеграм-группа. Я уверен, что пользователи могут вам там помочь. Тем более у проекта, вот видите, 556 тысяч скачиваний. Довольно классная программа, но, повторюсь, в релизе антидетекта ее не будет 100%. А если кто-то захочет уже приделать ее к антидетекту, я сомневаюсь, что у вас возникнут какие-либо проблемы. Что ж, на этом давайте подведем сейчас небольшой итог по проксификации, какие варианты у нас есть. Вариант номер 1. Простите, не подведем мы итог. Я хочу вам еще кое-что показать. Может, вам будет интересно кому-нибудь. Помните, в антидетекте, в папке Tools на диске гостевых дополнений была утилита, которая называлась ninit. И там в скобочках было предупреждение от меня. Beware of scam flood. А я это написал, но, по всей видимости, никто даже не обратил на это внимание, никто даже не загуглил, что это такое scam flood. Так вот, давайте мы сейчас посмотрим с вами. Особенно будет интересно любителям отпечатков. Данная уязвимость, она используется, знаете кем? Тем же самым веб-ресурсом Fingerprint.js, с которым мы с вами сегодня уже работали, который я вам показывал, что он работает с Booking, он работает с Western Union, с Checkout.com, eBay и так далее. Так вот, данная уязвимость позволяет нам узнать установленное на нашем компьютере программное обеспечение. Давайте вот сейчас проверим это. Я думаю, у нас уйдет на это совсем немного времени. Пока у нас идет проверка, я сейчас посмотрю наличие ninit. Вот, видите, Beware of Scam Flood. Ninit у нас есть в наших гостевых дополнениях. Итак, для этой проверки необходимо, чтобы был фокус на окне браузера. Потому что как только фокус отпадает, то, соответственно, и проверка уже не работает. Как происходит данная проверочка? Сейчас мы рассмотрим. Дойдет она до конца. Итак, вот у нас отпечаточек вот такой вот. Вы, скорее всего, увидите его точно таким же. Чуть ниже у нас представлен список из 24 программ, и не было найдено ни одной. Видите, они все серые. А давайте теперь проверим. Возьмем и установим ninit. Итак, пошла установка программного обеспечения. Ждем. Это может занять некоторое время, поэтому я вам пока повещаю, как происходит, собственно говоря, эта проверочка у нас, да? Вот, смотрите, у нас Steam появился. Уже появился Steam, давайте проверим, есть здесь в списке Steam. Steam в списке есть. Давайте еще раз. Где у нас кнопочка эта? Как происходит проверка присутствия программного обеспечения на нашем компьютере? Происходит она благодаря определению тех же самых сетевых протоколов, используемых программным обеспечением. То есть сразу скажу, не все программное обеспечение, далеко не все программное обеспечение. Вот смотрите, сразу Steam у нас выбежал. Видите? То есть установили его, до этого у нас не было его, сейчас все, пожалуйста, Steam у нас виден, при том, что Steam на данный момент, он даже не является активным, он не запущен. Но Steam у нас, фокус пропал, но Steam у нас уже определен. С помощью данного программного обеспечения есть возможность определить по используемым сетевым протоколам то или иное ПО, которое установлено на компьютере пользователя. Да? Соответственно, я не знаю, чисто теоретически, может быть, я сейчас фантазирую, давайте так подумаем. Интересно, антидетект браузера, может, тоже имеют какие-то свои специфические сетевые протоколы? Может такое быть? Или, например, клиент прокси 9.1.1.
Или, например, ваш какой-нибудь Мульвард VPN. Интересная пища для размышлений, правда? Но смотрим, что наш Нинит, что он уже тут заинсталлил. О, уже заинсталлил Zoom, Discord. Давайте еще раз проверим. Видит ли в веб-ресурсах? Хотелось бы еще предвосхитить ваш вопрос по поводу того, имеет ли смысл применять данный вид детекта при работе антифрод-систем. Как вы видите, на данный вид детекта затрачивается довольно большое количество ресурсов. И применять его, грубо говоря, для того, чтобы получить список там из 50, 60, 100 программных обеспечений, которые установлены на вашем компьютере, не имеет особого смысла. Но в то же время, если на вашем компьютере установлено какое-либо специфическое программное обеспечение, вот тогда уже его можно найти. И даже, грубо говоря, всего-навсего один запрос. Мы сейчас веб-ресурс к нам делает 24 запроса. И видите, сколько это времени занимает. А на один запрос уйдет совершенно немного времени. И, в принципе, если поработать над оптимизацией кода, то выполнить этот один запрос, когда пользователь работает просто с веб-ресурсом, к примеру, он зашел в свой кабинет PayPal. Да, сколько времени нужно, пока пользователь из первой страницы кабинета PayPal перейдет, например, в настройки или в пункт отправки денег? Пройдет нормально времени. Этого времени вполне хватит для того, чтобы засечь 1, 2, 3 программы, которые являются потенциально опасными на компьютере данного пользователя. Вполне себе хороший вариант. Итак, переходим дальше. Что он нашел? Подождите, Dropbox у нас уже установился. Но видите, Zoom, Discord, Steam. Собственно говоря, на рабочем столе у нас, Skype еще не было, Steam, Zoom, Discord. Все было найдено. Так что обращайте на это тоже внимание. И для тех пользователей, которые пользуются Нинитом, я не зря написал все-таки в скобочках в описании. Осторожно используйте при уязвимости схем флут. Создайте свой собственный Нинит. Но благо это абсолютно легко делается. Просто необходимо перейти на сайт, выбрать то программное обеспечение, которое вы хотите, чтобы было установлено. И у вас будет свой уникальный такой пакетик Нинита. Это, опять же, повторюсь, как один из вариантов. Возвращаемся к нашей проксификации и заканчиваем с ней. Какие на данный момент перспективные методы проксификации существуют и какие методы рекомендовал бы я? Использование Proxifier в комбинации с VPN – это вариант номер один. Самый простой, реализация его не займет даже у совершенно далекого от этого человека, не займет абсолютно никакого большого времени, не вызовет никаких трудностей. Вариант номер два – воспользоваться на GitHub проектом Netch. Проект довольно сложен будет новичку, но в то же время освоить его благодаря материалам из Telegram-группы и Telegram-канала, я думаю, что не составит никакого труда. Обращаем только внимание на вирусы. И вариант номер 3 для тех, кто не хочет ждать появления моей проксификации, это использование проекта Tune2Socks. Это уже будет доступно далеко не каждому, да, кто хочет потратить, например, на это вечер, просто так под чашечку кофе, посидеть, поковыряться. В принципе, инструкция абсолютно понятная, да, кто хочет, может, собственно говоря, реализовать свою проксификацию с помощью этого проекта, а потом рассказать. Интересно, подменится ли у вас нормальный WebRTC и DNS под ваш прокси? Я ответ знаю, а вам рекомендую его найти самостоятельно. Итак, переходим мы к нашей последней части сегодняшнего нашего вебинара. Есть у нас такая вкладка, которую вы заметили, называется она вкладка «Пресеты». Вообще, я сразу хочу сказать, почему в антидетекте, в версии, например, для Patreon и в персональных версиях есть некоторые пункты, которых не существует. Да, то есть, например, спуфинг Wi-Fi триангуляции или DHCP-IP. Кстати, по DHCP сейчас хотелось бы рассказать такую маленькую вещь. Вы знаете, что у вас есть ваш MAC-адрес вашего устройства? Знаете? Знаете, да, это понятно. Есть MAC-адрес надо менять. А знаете ли вы, что и у устройства, с которым ваш MAC-адрес общается, тоже есть MAC-адрес? И он в вашей системе виден. Классно? Классно. Еще один плюсик в карму за такую просветительскую работу, а вам еще одно, скажем так,
еще одна почва для исследований. Так вот, в антидетекте присутствует на данный момент примерно треть от всего интерфейса, который будет внедрен. Он уже нарисован, он уже готов, его внедряем постепенно. Как только это будет внедрено, добавим еще несколько пунктов. Я добавляю эти пункты. Почему? Потому что некоторый функционал, который доступен, например, только в персональных версиях, он со временем будет доступен и в версии Patreon. Поэтому это я хочу сказать сразу. Например, те же самые пресеты. Что такое пресеты? Откуда это вообще появилось? Название пресеты пришло из Инстаграма. Ну, точнее, не из Инстаграма, а из Фотошопа. Дело в том, что пресеты – это набор предустановленных характеристик цвета. Ну, в основном, как это называется. Собственно, зачем это нужно в антидетекте и что это из себя представляет? Раньше в антидетекте WASP я не спрашивал пользователя, что ему нужно. Я это изменял автоматически самостоятельно. Я об этом уже сегодня говорил. Но я хочу пользователям дать полный контроль и увеличить их работоспособность. Но это сделать довольно сложно. Если пользователи путаются даже с обычным железом, ну вот давайте по-простому, да, кто из вас знает, что такое ACPI, AHCI и OHCI? Один человек, два человека. А кто знает, что такое, например, видеокарта? Все знают. А к чему это нас приводит? Есть параметры, которые являются, скажем так, вот забыл это слово. Забыл. Вот. Есть параметры, которые являются интуитивно понятными. То есть пользователь понимает, что такое видеокарта, он понимает, что такое процессор, он даже может понимать, что такое материнская плата. Но вот что такое какой-то ACPI, AHCI, OHCI, хер его знает вообще. Непонятная какая-то хрень. Нахрена ее менять, тоже ни хрена не понятно. Это параметр, уже который не является настолько интуитивно понятным. Хотя, в принципе, если посмотреть, наверное, это какая-то железяка внутри нашего компьютера. Да? То есть, если есть его производитель, модель, например, то это какая-то железяка. Но это все можно даже отнести к интуитивно понятным параметрам. А параметров, которые не являются интуитивно понятными, их просто в несколько десятков раз больше. Если бы я хотел внедрить сюда все, что полностью изменяется в антидетекте, то этот интерфейс увеличился бы, ну, фактически в 10 раз как минимум. Вот было 10 таких вкладок hardware, и в каждой вкладке еще дополнительные вкладки. Для того, чтобы это не делать. Почему не имеет смысла это делать? Дело в том, что у пользователей, это нужно быть каким-то сверхботаном для того, чтобы получать кайф от изменения этого огромного количества параметров. И при том, что обучить пользователя, чтобы он это все запомнил, это чертова куча времени. И это абсолютно ему не нужно будет. Да? То есть это все равно, что я сейчас начну вас учить тригонометрии. Я не хочу сказать ничего плохого в сторону тригонометрии, но кто из вас ее использует? Кто? Я использую. Вот так. Да, я действительно использую немного. Но опять же, немного. Поэтому забивать голову пользователям не имеет абсолютно никакого смысла. Для того, чтобы сделать софт эффективнее, да, потому что фактически этому софту, представьте себе, этому софту 3 месяца всего-навсего. 3 месяца. Для того, чтобы сделать этот софт эффективнее, была добавлена система пресетов. Система пресетов имеет уже предустановленные наборы настроек. То есть набор настроек, который лучше всего подойдет для Google, Facebook, набор настроек, который лучше всего подойдет для PayPal, для Booking, для Stripe. Точно такие же наборы настроек есть еще для локального программного обеспечения. Но здесь сразу скажу, что для локального программного обеспечения они пока не разрабатываются. То есть они недоступны ни в персональных версиях, ни в Patreon, нигде они недоступны. Для них просто, скажем так, отведено место в интерфейсе и в коде. Там слишком большую работу необходимо провести, намного больше, чем при работе с веб-ресурсами, поэтому пока что они отставлены в долгий ящик. Так вот, система пресетов, она позволяет изменить неинтуитивно понятные параметры для работы с выбранной пользователем антифрод-системой. Данная система пресетов на данный момент доступна только пользователям персональных версий.
Но октябрь не за горами, поэтому в октябре мы уже увидим минимально это пресет для Google, Facebook. Возможно, обещать не буду, стараюсь, может быть, успею. Появится еще пресет для Amazon. Он должен значительно увеличить эффективность работы пользователя. Но, повторюсь, обещать ничего не буду. Google, Facebook будет точно. Пользователям же персональных версий доступны не все пресеты в зависимости от того, какая персональная версия у пользователя. В зависимости от этого и мы имеем соответствующий набор из доступных для него пресетов. В общем и целом хочу сказать, что для антидетекта на данный момент имеется огромное количество надстроек и имеется столько всего интересного, столько действительно пунктов, которые являются эксклюзивными, недоступными ни в одном из софтов, даже близко похожих, да. Все это очень хочется внедрить быстрее и так далее, но мы действуем сейчас на данный момент скажем так, по другой траектории. И в первую очередь нам необходимо добиться стабильности работы, а стабильность работы на данный момент находится на довольно низком уровне. Потому что, повторюсь, вот смотрю на чат, большинство ошибок идет из VirtualBox, а не из антидетекта. И поэтому увидел ошибку VirtualBox и сидишь, голову ломаешь, как же эту ошибку VirtualBox пофиксить. Но я говорил много раз, даже если все пользователи, присутствующие здесь, присутствующие в чате, в Патреоне, даже если все пользователи уйдут, у меня останется 0 человек меня поддерживающих, я все равно этот проект не брошу. Проект будет развиваться, он развивается уже 4 года и будет развиваться и дальше. С тем, что я вижу сейчас, в самое ближайшее время, этот проект будет просто вне конкуренции. Итак, заканчиваем демонстрацию экрана и переходим в наш основной вебинар. Я хочу сказать вам большое спасибо за присутствие на данном вебинаре. В ближайшее время, как я и сказал, что с начала октября нас ждут очень интересные изменения внутри антидетекта. Я сконцентрируюсь весь октябрь, я буду сконцентрирован максимально на качестве софта, максимально увеличивать его стабильность и максимально увеличивать его прохождение с популярными антифрод-системами. А повторюсь, опять же, я делаю ставку именно на популярные антифрод-системы, да, то есть самых гигантов. Если у вас какая-то эксклюзивная антифрод-система, ну, увы, извините, с вами мы будем решать как-то по-другому вопрос. Большое вам спасибо, всего вам наилучшего желаю, низкий поклон всем, кто здесь присутствовал. Если будут какие-либо вопросы, обращайтесь в чаты к моим саппортам. Желаю всего наилучшего и спасибо за внимание. Всем пока.